Працю по тому, як вони будуть, як це видання буде далі працювати з цією вчорашньою да, що результат. Логічно. Ну так. Старша вперше тербуває? Я проти, Саша, Моя проти такої емоційності, тому, тому що я проти емоційності. Ну що ну позиція людини? Він перший раз прийшов в цей простір. Він заявив свою позицію, а на нього просто накинулись. Це ну, це теж я бачу. Я подякую ні, на нього накинулись. Накинулись накинулись. Я вот так вот создал, ребята, я понимаю. Понимаешь, это реакция на его работу. Почему люди себя ассоциируют с его И это правда. Это же его Потому что у нас заместитель министра журавчан, А министр не щуп. Поэтому люди так... Вернее, нет. У нас поэтому такие министры и замминистры. Именно потому, что мы так живем. На самом деле, я поддерживаю, что это некомпетентность. ну блин. Пардон, да, в Гугле там два клика и все. Если люди этого не делают, ну о каком профессионализме журналистка может идти речь, тем более в культурной сфере. Ну я не думаю, то есть я согласна, что это не может быть просто техническая ошибка. Это некомпетентность. Вдруг ну, Я вовремя так получилось да, что да, вот поменяли. Вдруг так. Я ему могу сегодня по телефону говорить. Слушайте, да, а хорошо, как это давай. так это вы так вовремя, так вот. А что говорила Курина об этом написала? Нет, она мне позвонила сегодня утром в истерике с криками. То есть он уже выдержал один раунд в пуре, да? Я знаю, что написала, я могу не читала. это его то дело. Ну, Согласна. согласны. Согласна. Может, они получили заказ на специальность? Нет, все равно. Не не вы, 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 же, так, и никто не признает за них. Что когда эмоционально выгребает. Я же не знаю, Вот пришел человек, а мы не консультируем. пришел со, своей, некомпетентностью. Но почему мы не должны эмоционально отреагировать? Я не понимаю. Его публичное ожидание. А у нас нет задачи получить. Такое впечатление, а что это Макс Куклапла, который читал новые газеты. И мы знаем, что это серьезное издание. Мы встретили его в Нью-Йорке. Человек, который сидел в серьезном издании, начал говорить. Или это серьезное издание, которое делается у нас в Шоке. У него связанные знания а благодаря э, о массовости. То есть это доступ к информации Шевукова. Республики вы сам были нормально. Вот. Да, давайте вот. раз, посмотрим. Можно дальше, дальше? дальше, дальше и работать. Ну, то есть эмоциональность идет, и можно дальше строить. Не напишет, позачем говорить. Да, сейчас.